Інсульт хвороба, що вражає несподівано і протягом кількох годин може зробити людину інвалідом. Показали їй ручку, питають, що це, а вона не може сказати. У зоні ризику половина дорослих українців. Гіпертонічна хвороба закінчується лише інсультом або інфарктом. Як вчасно розпізнати інсульт та чи можна його попередити? суботи для Вікторії та її мами розпочався з приємних клопотів. Жінки планували провести вихідний у походах магазинами. Не було нічого такого, що було б стресовим. Мама Вікторії, 77-річна Надія Олександрівна, ні на що не скаржилася. Нічого підозрілого спершу не було і в поведінці жінки. Єдине, що насторожило Вікторію мова мами. Вона стала говорити якось дивно. Начебто вона щось не розуміє, говорить слова, але вони не ті, які потрібно говорити. І дуже я злякалася, коли вже приїхали в лікарню і показали їй ручку. Питають, що це, а вона не може сказати. Порушення мовлення, сплутаність свідомості, раптова слабкість чи уніміння частин тіла, та сильний головний біль з нудотою це ознаки інсульту. Поява, хоча б одного з цих симптомів, привід негайно викликати швидку. Від цього залежить, чи вдасться зберегти життя хворого та попередити інвалідність. Від інсульту ми маємо дуже високу смертність: приблизно 15% від ішемічного до 40% від геморагічного інсульту. І десь приблизно 50% процентів це люди, які інвалідизовані. Треба якнайшвидше звернутися до допомоги. По допомогу медиків одразу звернулася. и Виктория. И именно это оберегло ее маму от непоправных наслідків хвороби. Інсульт – це захворювання серцево-судинної системи, при якому порушується кровопостачання мозку. Є як наслідок відмирання ділянки цього органу. Щороку в Україні фіксують близько 100 тисяч випадків інсульту, і третина хворих люди працездатного віку. У зоні ризику, передусім, ті, хто мають серцево-судинні захворювання, та часто скаржаться на підвищений артеріальний тиск. А це більше половини дорослих українців. Артеріальна гіпертензія, наліччя якої значительно риск развития инсульта. інсульта, это сахарный сахарний діабет, курение, это злоупотребление алкоголем і виділяють нові фактори к котрим відносяться перенесенный гріб постре респіраторне заболівання. Щоб попередити інсульт, регулярно перевіряйте артеріальний тиск. Ходіть пішки не менше 30 хвилин на день. Відмовтеся від куріння та шкідливої їжі І будьте уважними до свого організму. Передвісники інсульту, відчуття сильної втоми та слабкість. Паде температури тіла, запаморочення та головний біль при таких проявах зверніться до лікаря. І у нас в гостях Яценко Катерина Валентинівна, лікар, невролог, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник інституту фізіології імені Богомольця. Вам доброго ранку. От скажіть. Ну от подивилися матеріал. Чому така страшна а, і жахлива ситуація? Статистика а, випадків з інсультом. В і це ж не і це ж не а, старше покоління, не пенсіонери, а молодь на сам ділі. Інсульт являється у номер два всю світі людей. Мало того, он, мало того, что он убивает человека Он его превращает в тень той личности, которую человек был до инсульта То есть человек перестает самостоятельно есть, разговаривать, перемещаться влачит очень жалкое существование Каждую секунду в мире инсульт поражает одного каждую, секунду каждую секунду человек каждую секунду. страдает да. от инсульта? Один, ну, да, не не да. страдает, а начинается инсульт совершенно верно, совершенно верно Какой ужас В Украине 111 тысяч человек ежегодно заболевают инсульту инсультом. Это численность населения равна, равна например, численности населения города Ужгород. Катастрофа. чем вещи. причина? Почему такие большие цифры? Э, причина в следующем: э, Ну, скажем так, немножко скажем о статистике, сколько болеет взрослых людей, пожилых uh -huh. людей, да, и сколько болеет молодых. Конечно, инсульт чаще всего поражает население старше 65 лет. Но в последнее время статистика резко сместилась в сторону молодого поколения и даже детей. То есть одна треть всех инсультов сейчас приходится именно на молодой возраст. Причина для Украины. Почему сейчас так много инсульта mm -hmm. в Украине? Мы все понимаем, что ситуация в стране крайне тяжелая. То есть война ⁇ это запредельный хронический mm -hmm. длительный стресс, mm -hmm. который приводит к депрессии, а депрессия повышает риск возникновения инсульта на 45%. У детей и молодых людей прежде всего ожирение ⁇ это причина номер один возникновения инсульта. То есть катастрофы, катастрофы во всем мире тоже сейчас в этом плане есть. Терина, а как э, распознать все-таки эти симптомы самому человеку и человеку, который рядом и у которого возможно может случиться инсульт? Да, есть очень простой, но достаточно эффективный тест, который называется FAST, то есть быстро. Состоит из аббревиатуры английских четырех слов: F Face, то есть лицо; uh -huh. A Arm, рука; S Speech, речь; и e, T Telephone, то есть телефон. Face. Смотрим на лицо нашего близкого человека, просим его улыбнуться. Мы видим, что одна половинка лица нам улыбается, а вторая превращается в грустного мимо. Телефон. Звоним, вызываем скорую помощь. Mm -hmm. Просим нашего близкого человека поднять обе руки, подержать 5 секунд. Одна рука опускается. Звоним в скорую помощь. Просим сказать что-то. Не получается. Человек не понимает нашу речь. Звоним в скорую помощь. У скорая, скорая помощь номер 103. Забываем об этих цифрах постоянно. Да. То есть вот этот тест позволяет определить возникновение инсульта в 80% mm -hmm. случаев. Но бывает 20%, которых тоже нужно сказать. У меня была пациентка, единственная жалоба у которой была... Было двоение, когда она смотрела просто в сторону. Чепуха казалось бы. Человек говорит перемещается, все понимает, а у нее самый сложнейший инсульт, инсульт стволовой локализации, которая заканчивается практически всегда летально. То есть мой совет всем телезрителям если вы заметили какое-то резкое, острое нарушение в своем состоянии нехорошее, асимметричное, то есть с одной стороны и чаще всего возникающее после сна, Срочно То есть И тактильно, да, немножечко ручки с одной стороны не имеют. Да, бывает по-другому, бывает по-разному. Бывает, по бывает, этого тоже не бывает. То есть, если что-то появилось, вот вы проснулись утром, и что-то у вас не так, с одной стороны, чего не было вечером. Срочно mm -hmm. звоним в скорую. Лучше Какой передеть. Какой-то дискомфорт да. сразу. Сразу же. Наша героиня сразу, она когда увидела ну, подобные mm -hmm. симптомы своей mm -hmm. матери, она вызвала скорую, mm -hmm. она поехала, сама mm -hmm. повезла мать в больницу. Mm -hmm. Что нужно делать? Вызывать скорую, ждать, чтобы приехала, или сам, самим везти? И вообще, что мы можем сделать, как помочь до того, как приедет скорая, или мы отвезем? Вот мы говорим правильно, скорая. То есть в нашем случае, здесь в случае инсульта, важна скорость. То есть у нас есть так называемое терапевтическое окно, которое длится от 3 до 6 часов с момента возникновения инсульта, и в это 3-6 часов, то есть часов, да. И в это время мы должны постараться оказать медицинскую помощь с тем, чтобы уменьшить осложнения, возникающие после инсульта. Поэтому, конечно, в идеале это будет, конечно, лучше, если это будет мобиль со специализированной бригадой, с оборудованием, которое сможет промониторить все показатели пациента, оказать первую медицинскую помощь. Но если мы понимаем, что удаленность специализированного медицинского учреждения далека, большая, если пробки в городе, и мы понимаем, что мы быстрее сами доберемся учреждения заберем пациента, кладем свою машину на заднее сиденье и транспортируем. Катерина, больницу. можете успокоить или наоборот сказать и вооружить информации немножко другого толка? Можно ли вернуться обратно к полноценной жизни после инсульта? Безусловно. Можно? Безусловно. Ой, хорошо. Я хочу напомнить, помните что сразу, для этого нужно? нервные клетки не восстанавливаются. что нужно. да, да. не восстанавливаются. Да. Все. Это неправда? Все ушло в прошлое, в далекое прошлое. У всех у нас есть э, запасы столовых нейрональных клеток. Природа очень мудрая, совершенно вещь. Она позаботилась о нас на случай мозговых катастроф. То есть эти клетки есть у детей и взрослых. Наша задача их активировать. То есть вот эта активация способности нейрональных клеток замещать погибший нейрон называется нейропластичностью. То есть мозг восстанавливает сам себя. Поэтому здесь мы должны задействовать те медицинские технологии, которые mm -hmm. запускают вот эту нейропластичность. Mm -hmm. Такие технологии есть. И очень важно, не пьем и не курим. Бросаем всем mm -hmm. привычки. Это очень важно. Мы пьем. Мы пьем. Да ладно? И даже курим? Да, А вот это нет. Ага. Курение – это самый негативный фактор, который приводит к инсульту. Всемирная организация здравоохранения в перечне обязательных мероприятий для профилактики инсульта включила ежедневный прием бокала вина. Красного, и все сухого. было хорошо. Все равно. Спасибо. Все. Поэтому, Ой, но спасибо. не более того. <свят> <свят> не более бокала вина. Uh, Нагадаю, что у нас в гостях была Яценко Катерина Валентинівна, лекарь-невролог, старший науковый співробітник Института физиологии имени Богу Говорили про инсульт. Відновитися можно и uh, переглядайте через Дбайте про себе. Да, и будьте поедините.